inhibitors, you know. I was just getting them. Oh, Saga? What's up? Hello, Rose. Thought I'd swing by, see the family. Not a bad time, is it? Oh, no. I was just, you know, tidying the... I'm so glad you're visiting again, Saga. But Odin and Tor can't see anyone today. I was just on the phone with Tor. He invited me over. Sorry. They had a little too much fun on our trip to Watery and need to rest. I need an excuse to get in and talk to them. That's too bad. Okay if I say hi to the other residents before I go? Sure. They always love visitors. Come on in. Not smart to be outside when the sun goes down. I love the architecture. I always dreamed of living in a haunted Victorian manor. You say that like it's your first time here. Here's some of our residents, or, as I like to call them, our little Vikings. Look who swung by, everyone! Norman! Clothes! Norman, we have a visitor! Where are your clothes? I'm headed back to the sauna with Ati. Just another day in Valhalla. I should really get back to work, Saga. But feel free to spend some time with Mandy May and Norman here. It's good for them to have company. Tor and Odin are here somewhere. Need to find them. Do either of you know where I could find Tor and Odin? Odin is sleeping upstairs. But your grandpa's been acting crazy. He got electrocuted when he smashed the telephone. Don't make up stories. Tor went loopy and smacked himself in the head with that hammer he's always carrying around. Tor is hurt. Something's wrong with him. Was Tor hurt badly? He never let go of that hammer when he got electrocuted. It looked like a bolt of lightning hit him. Wham! Zap! Thank goodness Blum took the hammer away from him. It's not Tor's hammer, no matter what he keeps saying. Blum has his moments, even if he is a Russian. Mandy May, you can't say stuff like that. That's some fascinating knitwork, Mandy May. What's your inspiration? I don't know. It is what it wants to be. Taking a break from making those little ornaments for Rose. Do you knit? I dabbled when I was pregnant. Socks, mittens, the usual stuff. Oh, how about knitting me some underwear? One more crude remark from you, Norman, and I'll put this needle in your ear. Ну вот такой вот у нас диалог получился. Я приветствую вас, ребята, обратно на прохождение Alan Wake 2. Мы находимся в доме престарелых под названием Вальгалла. Будем его сейчас исследовать. Я желаю вам приятного просмотра. Дом престарелых Вальгалла был основан в 2017 году на деньги фонда All Gods. Особняк, в котором нынче живут пожилые леди и джентльмены, был возведен в 1965 году неизвестным архитектором по заказу финского режиссера Томаса Зейна. Так, в 2012 году я познакомился с Одином и Тором Андерсонами. Удивительное приключение, приведшее к менее дружелюбной, удивительной дружбе. Да, в общем, тут немножко еще информации. Кому интересно, ставьте на паузу, читайте. По поводу дома престарелых Вальгалла. А мы тем временем продолжим исследовать первый этаж. Так, тут у нас есть небольшая информация по поводу Алана Уэйка. Восхождение Уэйка, вышедшее из-под пера Алана Уэйка. Кто-то про книги, в общем, здесь идет небольшое интервью с журналом Folks. Кому интересно, тоже я пролистываю. Читайте. Ставьте на паузу. Алан Уэйк, писатель плохиш.
Ну да, автор серии увлекательных романов об Алексе Кейси, ставших глотком свежего воздуха для детективного жанра. Ну тут на самом деле очень много такой полезной информации, ну в принципе про внутренний лор Алана Уэйка. Кому не интересно, в общем, перематывайте немножко видео вперед, а кому интересно, ставьте на паузу, само собой читайте. Я так быстренько мельком просмотрю все. И где же Алан Уэйк? Загадочное исчезновение автора детективов. Ну, это немножко события первой части. Удивительно, что все это хранится у нас здесь, в доме престарелых. Another one of those lunchboxes. Тебя переполняет сила, тебя ждет успех, ты сама уверенность. Подобрали еще один ланчбокс, а также карту нашего дома престарелых. Думаю, она нам пригодится. Но инвентарь так уже, похоже, подзабит у нас. Old Gods of Asgard. Да, это члены группы. So Odin and Thor had a band and everything. Did you just drink a regular brand coffee? Oh, I did. My perfect morning is ruined. And all because of your shit coffee. If only we could have good coffee. Hey, what? What's that sound? Ati, this is your home. You don't need to keep cleaning. I take that mop away, but I know you'll just find it again. Girl, what a once after being told no. Why rest when you are bored to work? And you know Mr. Blum doesn't like it when you take his work clothes. Why don't you go pick a song from the jukebox? Yes, box, holy ray. Just thinking about it makes my dance foot waggle. И ты тут снова, Ахти. Здравствуй, здравствуй. Мы тебя уже не раз видели. Давайте поднимемся на второй этаж. Быстренько осмотрим, что у нас тут. Так, это у нас комната Тора. Там небольшой бардак, мы его осмотрим. Сейчас мы заходим в комнату к Одину. Odin's in bad shape. He was drunk in Watery. Or is this something more serious? Так, прежде чем его спрашивать, я хочу вот эту записку посмотреть. Море тьмы. Хорошо, это какие-то записи нашего Одина. Куда я подевал глаз? Давным-давно я отдал его Мимиру, дабы испить из колодца мудрости, кальдеры. Хм. Обитающий по ту сторону отнял его у меня. История вот-вот повторится. Этого не избежать. Can you hear me, Odin? Odin Addison, can you hear me? I need to ask you a couple of questions. Odin? Блин, я не уверен, что стоит его тревожить. He's in no shape to talk. Зато мы можем поговорить с ним через досье. Кстати говоря. Odin's in rough shape. What happened to him? These are our twilight years. There's darkness in the water.
We have our little tricks. And so do you. What's happening? It's never felt this way before. You're all grown up, Saga, dearest. And you're back just in time. The forces of darkness are eating away at us. We're too old and weak. You have the power in you, like all Andersons. What was that? He wasn't a projection. Odin was really here. We were connected. Are they really my family? Is that why this is happening? I've never connected to someone like this in my mind place before. How is this happening? I was glad to answer your call. Vikings are born travelers. You are a seer. You can see the truth. But your grandpa will want to tell you more himself. Wouldn't want to steal his thunder. Tor is in danger. You can save him. Is my mind place more than just a mental technique? Sometimes my mind place even baffles me. Is this the reason? Is there something more than intuition behind it? One thing at a time. Tor is in trouble. Once I help him, he can maybe tell me more. I found a photograph of you with the cultists. How are you involved? We're too old for this brand of crazy, but we'll drink with anyone who's offering. The cult's been on our asses to join for years, but we already have our band. And those damn fools don't know what they're dealing with. No wonder they want a pair of legends. Tor and Odin are not part of the cult. The cult thinks there's something special about Tor and Odin. I'm starting to see it too. You said Tor is in danger. What's going on? Darkness is drawn to the spark. Tor only thinks with his hammer, never his head. The Prince of fucking Darkness is making a comeback. Tor's marked by darkness. I can feel it. Is he in his room? It wants to take him, and then take me. Beware of Cynthia Weaver. Bad things happen in the Wellness Center. Don't let her drag him under, Saga. Does Prince of Darkness refer to Scratch? Is Tor becoming taken? I need to find him before it's too late. Stop this before more people get hurt. I found Wake's clicker. What can you tell me about it? Cut off from Tom's lamp. It washed to the shore. Good work getting the light switch. The light switch is like an amp. You can play rock and roll without it, but you won't blow anyone away. Art, like Tom's writing, can change the world, but the light switch will crank that change to 11. The clicker has the power to change the story. To save Logan. This confirms what Wake said. I can't let Scratch get his hands on the clicker. By Tom's writing, Odin must mean Wake. Ну, возможно, возможно. Так, здесь немножко еще посмотрим по страницам рукописи. Здесь у нас карта. Точки-точки интереса. В комнате Тора еще точка интереса. Контейнер. Сейчас мы туда сходим, посмотрим. Так, у меня немножко подзабитый инвентарь. И мы можем на первом этаже еще в столовой поговорить. Сейчас этим и займемся. Но перед этим... быстренько еще раскидаем наши зацепки по делу на доску. Ну, неужели получается так, что Один и Тор — это, в принципе, члены нашей семьи, только странно, что наша сага ничего об этом не помнит. Ну, такое, как она сама отметила, такое может быть, потому что она не помнит. The clicker makes Wake's writing change reality.
Can I trust him with that much power? Not sure I have a choice. Что она ничего особо-то и не помнит, поэтому такое вполне может быть. Так, по культу дерева еще остались кое-какие подсказки. Еще не раскидал с прошлой серии. Ну, Торель и Один Андерсон — это не члены культа, хотя им очень сильно предлагали, как бы, да, навязывали вступить. Почему они хотят убить Уэйка? И вот этот вот, конечно, красавчик Илма Коскила оказался главой культа. Ну, одним из культистов. А что насчет Яко, как бы, ну, непонятно. Ну, скорее всего, он тоже в этой же тележке. Так, немножко по схронам раскидаем. Ну, видите, много тут чего у меня поднакопилось, как бы. Это Мэнди Мэй связала узоры, которые я подбираю. Хм, интересно. Она связала их для Роуз. Это интересно. Так, сага в доме престарелых. Сага знала, что это все просто кошмарный сон. Все говорил о том, что ее дочь мертва, но принять это было выше ее сил. Уэйк сказал, что эту смерть можно переписать, но Уэйк под опекой Федерального бюро контроля. Кейси, ее единственный союзник, тоже не поможет. Она совсем одна. Ну... Похоже, похоже, там вот эти детки, они совсем молодые. Так, вот у нас Донна обитает. Да, закроем дверь, пускай она там дальше занимается. Нету места на бинты у меня. Обидно. Ну, тут какой-то бардак прям. More moonshine. Was this a drunken rampage? This place is a mess. And Tor's not here. I need to keep looking. Ну да. Надо исследовать дальше, смотреть. The light bulb had blown. Meant to replace it days ago. Так, что у нас будет в этой комнатке? That's a good deer. It came out in bubbles. Так, ну пока сохраняться не будем. Давайте вот осмотрим и тогда уже сохранимся. Надо ж понять, что здесь происходит, что к чему. Так, тут, судя по всему, дверь закрыта. Нужен какой-то чип. Где горит зелененьким, туда мы можем попасть. The Ocean View Motel and Spa, they call it. Ironically, I believe.
They go there to enjoy their beer and their vapes and electronic cigarettes. Нынче такая молодежь, да. The future is... Ну ты чего, старый, прервался-то? Подыши. So, the teens would drink there. Вот примерно так выгляжу я, записываю эти серии по Алану Вейку. This will put a smile back on your face, my dear. Sorry? She's one of them. There must be an overlap here somewhere. Еще одна складка у нас намечается в этой области. Но осталось нам еще посмотреть третий этаж. И тогда уже пойдем побеседуем с нашей заведующей дома престарелых. Комната Ахти, так. Но его там, наверное, не будет пока что. Он у нас внизу находится. Тут все закрыто, закрыто. Комната Нормана открыта. Ну, тут как-то ничего интересного, судя по всему, нету. Так, закроем все как было. Комната Мэнди Мэй. Ну, это получается открытые комнаты тех вот жителей этого дома престарелых, которых мы видели вот внизу. Так, не оставляем двери открытыми, значит, идем, сохраняемся и пойдем общаться, будем расследовать это дело, искать складку, в конце концов. Только что перед нами какая-то бабка исчезла. Так, он там все еще записывает. Не будем мешать. Закроем дверь с другой стороны. Пускай занимается делом. Молодец, дедок. И немножечко по уликам. Это должна быть мама, но вот, да. По досье у нас... Нет ничего активного. Так, что бы у него спросить? You said I'd been here before. When was the last time I visited? Let's see exactly what she thinks she remembers. Oh, it's been years. We were all so sad when you left. After the accident. Oh, fuck this. My daughter didn't drown. You're remembering wrong. She's at home watching Night Springs with her father. Mm-hmm. It's useless. I need to stop the story. Mandy May and Norman said Tor is hurt. Why didn't you mention that earlier? Oh, you mean the little bump on his noggin? It's nothing. The residents like to exaggerate. Uh-huh. I need to check Tor's room. Tor's in the wellness center, isn't he? No, he's... Well, yes, but you really shouldn't go in there right now. I'm gonna need you to unlock the door. This is FBI business. But it's just... There's some things that, Ну, хватит мне, давай, открывай. Yes, okay. I'll let you in. Thank you, Rose. С таким нежеланием прям не хотела нас туда пускать. Что-то здесь нечисто. Так, дверь что-то не хочет срабатывать. Ну, открывайся. Watch out. For puddles. You can hurt yourself in the dark. Right. Thanks. That lady is a walking red flag. Dark.
empty. Be ready, Saga. Ну, там, походу, сейф-зона, мы туда не можем пока что попасть. Ну что ж, будем тогда исследовать оздоровительный центр. Где-то тут у нас должен быть Тор, и явно у него там не такая уж маленькая проблемка, как сказала нам эта медсестричка, якобы просто какая-то обычная шишка на голове, но... Ну вот, да. Hello? Эти звуки говорят о своем. It's Saga Anderson. Будем готовы ко всему. Тут у нас небольшая сейф-область, но надо будет идти туда, в тьму. He's hurt pretty bad, but he tore off his bandages. Why? Tor was here. Мы с Роуз нашли мистера Андерсона на полу у телефона без сознания, на руках ожоги, на голове рана. Было холодно, поэтому притащили его сюда. Он всю неделю себя странно вел. Позаботься о нем, он важный пациент. Была подпись ВБ... Как-то есть подозрение, что это наш Владимир Блум. Odin said Tor needs help. But from what? Is he turning into a Taken? Tor is being targeted. He needs help. Ну тут у нас еще две улики до сих пор недоступны в этом деле. Ладно, пойдемте дальше тогда. Can't be opened on this side. Закрыто. Ладно. Tor, wait! It's me. Вот и Тор. Да, он там сбежал. Но за ним мы пройти не сможем. Oh, come on. Так, открыли короткий срез. Ну да, там, скорее всего, дверь заблокировалась на чипе на этом. У нас этого чипа нет пока что. Не забываем, не забываем все собирать. Так, ну насколько мы знаем, в туалетах ничего нет, но мало ли, стоило проверить. Комната охраны. A security computer. Ну, походу, сюда нам и нужно. Needs a password and a warrant, technically. But hey,
desperate times. Отчаянные времена требуют отчаянных мер, да, именно так. Владимир Блум, я уже вижу по названию. Тебя приняли в престижные ряды нашей организации. С этого момента ты направишь все силы на достижение наших целей. О, Владимир. The Koskela brothers aren't just in the cult. They're its damn leaders. Братья Коскела — чертовы лидеры культа, да, и Владимир Блум вместе с ними, получается. Ой, ну молодцы, молодцы, ребята. Тор left the wellness center. Okay. The computer controls the door that Tor went through. Ну, значит, нам нужно найти пароль от компьютера. Здесь у нас еще есть пару заключений по Илме и Яко Коскела. Nope. Нет, не сюда. Ну ладно, куда тогда? Владимир Блум. Подтверждено, член культа. Походу, в этом городе вообще не осталось ни одного нормального человека. Все находятся под каким-то влиянием. Day, then month. He uses European formatting. Так, дата, то есть число, месяц, год следует европейскому стандарту. Так, это что, может быть какой-то намек на... Тогда на... На пароль? Ну, видите, да, это какая-то улика, якобы... Улика по братьям Андерсон. Ну, пароль от компьютера, да? Скорее всего, сюда. Именно так. Еще одну подсказку мы не нашли. Ну, я думаю, сейчас найдем. А вот подсказка еще одна. Так, тут у нас 5 мая, 12 мая, 19 мая, 27 мая. Почему-то помечены красным обведены числа 17, 4, 29, 31, 20, 17. То есть почти в каждом месяце отмечено число 17. Некоторые даты обведены, да. I have what I need to figure out the password. Ну, возможно, это и есть именно такой случай. Так, а понять бы, какая тогда там дата должна быть? Я знаю, что 17 должно быть впереди. Давайте попробуем. 17 августа 23 года. Отлично, мы попали. And the doors are open. И открыли себе двери. Так, еще загадка по ружью. Я ручка дверная, которая на месте нет. Подсказки мои разгадают, ищи мой след. Все понятно. Подсказка по оружию. Посмотрим, если на пути попадется, мы ее соберем. Если нет, то попозже. VIP-кандидаты. Они, им нужен Тор и Один. Но зачем они им нужны, непонятно. Нам нужно возвращаться, зайти в эту дверь за Тором. Только вот здесь вот я в диспансере не был. Ну, а тут у нас сейф рум. Сможем сохраниться на всякий случай, полутать что-нибудь. Shit!
careful, Whiskers! Что это за хрень такая? Какая-то человеческая многоножка. Опа. Блин, аккуратненько. Облачко прям это передо мной появилось. Ну, не облачко, а как лужица. А, про это нам говорила медсестра, что мы можем подскользнуться в лужице. Очень много луж здесь. Капец. Need to catch up with Tor. Надо его догнать. This must have been Tor's. Блин, это лужа прям тут. Делаем ноги. Так давайте закроемся на секундочку, переведем дыхание. Я внимательно здесь все смотрю. Ну да, тут типа зонт висит, да, больше ничего тут нету. Ладненько. Так, это у нас на выход, но рядом была еще одна комната. Я бы хотел ее проверить. Блин, она прям тут. Офигеть. Ладно, все, выбегаем. Тор у нас, походу, попал в складку. И нам надо будет пойти за ним. What was that? Where did Tor go? What on earth do you mean, Saga? Tor is resting in the wellness center. Remember? What? We both saw him go into the pond. Okay. Are you fucking with me, or... Or is this the story again? Now. Let's cool it with the language. She's clearly lying to me. Why? Ну давай спросим ее, че же она нам лжет. Rose watched Tor go into the pond. Why is she lying to me? The secret mission for Alan's number one fan. The hero will say Wake has returned. We're all characters in his story. Gee whiz. I'm not his fucking character. But I can use that phrase to make Rose stop lying to me. Wake has returned. Cynthia took Tor. What happened to her? When the darkness touches your head, your bookshelf gets shuffled. I put her lamp in the shoebox. What do you call a lamp lady without her lamp? Is Rose talking about Cynthia or herself? Or both. По жилам Тора Андерсона текло электричество, но он же Тор, да. Rose. Wake has returned. Oh my God. You're the hero! You're here to save Alan! I feel so silly for trying to keep you out of the wellness center. I locked Tor and Gale in there after they lost it, and I didn't want you getting hurt. Before I forget,
Here's the page Wake told me to give you. Oh, and you'll need my keys to get around. Давай, давай сюда уже страничку и ключики. Saga jabbed the selector on the jukebox, the missing record in its place. Saga couldn't have found it without Odin's help. A light bloomed in through the garden window. The horror story beat me to Tor. I have to rescue him. The key to this overlap is an old Gods of Asgard record. Odin will know more. Давайте зайдем в сейф-зону и расспросим Одина по поводу этой пластинки. The page mentions a missing record. Do you know where it is, Odin? Driven by passion, raging like a storm. Your grandfather made the song to apologize to your mother, Freya, and to you. Tor's like a storm. Your mother did the right thing, leaving with you, even if it broke your grandfather's heart. And mine. Listen to the song, Saga. It's all there. Tor only had one record made. He keeps it in the museum. Odin knows my mom's name. He's saying my mom took me away when I was still a baby. Plausible. Stay on task. The record is in the museum. Tor disappeared into the pond. It's another overlap. Has to be. How do I get inside? The page says the record will open the overlap. Or is the page predetermining it? Am I just playing into the story? Мама не слишком об этом распространялась, и все же, неужели это правда, что же такое натворил Тор, что маме пришлось покинуть этот город? Ну, в общем, да, мы выяснили, что пластинка находится в музее вот этого вот Вальгаллы, дома престарелых. А где этот музей может быть? По-моему, он был на втором этаже, что ли, если не ошибаюсь. Видел я там дверьку. Вышел, кстати, патч на Алана Вейка. Говорят, что подняли оптимизацию. Ну, у меня стало влагать еще больше, чем до этого. Hey, Saga. Welcome to the emergency muster point. Так, тут мы можем пообщаться со старичками. Is there anyone who didn't show up? A few. Artie, Gil, Cynthia. If they aren't here by now, then they aren't coming. It's important to be punctual. On that topic, I'd like to point out that our nightly decaf coffee service is almost half an hour behind schedule. Давайте спросим у него про Синтию Уивер. Have any of you noticed anything odd about Ms. Weaver? Just that Tor won't leave the poor woman alone. That brute wants one thing, and one thing only. Cynthia's gotten downright bossy. Take a swim in the pond, Norman. Drink some water, Norman. Well, no one tells Norman MacDonald what to do. Так, а что, у кого-то еще есть диалоги? Вот у этого старичка с подкастами. Я слышала ваш эфир. Hello there. Are you Pat Main from the radio? That's me. And you're the federal agent everyone's been talking about.
Would you have time for an interview at some point? Oh, sorry. I'm kind of in a hurry right now. Love your show, though. Very informative. Thank you. Never compromise on quality. That's my motto. We'd be happy to have you on the show anytime, me and my listeners. You all should stay out here a while. Until it's safe. I'm happy to get out of that house. Isn't it strange that I've lived in Bright Falls my whole life and I can't remember this building? The house has always been here, Norman. Remember when that poor Nora girl drowned in the bunker? Those Andersons got it so cheap because it's haunted. You get what you pay for. Mandy May, are you all right? You're bleeding. Oh, how did that happen? Oh, no, Mandy May. Oh, no! Oh, don't be a crybaby, Norman. It's nothing. I just poked my finger knitting this monster of a blanket. Ну ладно, пускай они тут остаются под фонариком, но я думаю, что Мэнди Мэй что-то от нас скрывает, у нее были руки в крови. Ты меня звал? Один. Непонятно, в общем, вроде как звал, не звал. Так, это комнатка нашей спортивной леди. Комнату Тора мы тоже видели, вот надо бинтики собрать. Так, еще бинтики не забываем. Так, это комната нашего радиоведущего, да? Ну, как-то тут тоже ничего нету. О-о-о-о. Так, а вот и, в принципе, музей старых богов. Angus Remorse. This is the one. But it's gone. Cynthia has the record. She will tell me where to find it. Так, ну расскажи нам по поводу уникальной пластинки. Сначала давайте у Одина спросим. Angus Remorse is missing. Who took it? Our shame becomes the pale horse. Oh, Tor, bro. Tor's love for you is in that song. That's why Cynthia wants it, to ruin him. She made Tor lust after her. We fought one scratching hag years ago. Now he's fallen for another, and we might lose him for good. One less Anderson. That isn't going to happen. Cynthia has torn the overlap. Angus Remorse is the key to get there. I need to make Cynthia reveal its location. Cynthia targeted Tor specifically. Why him? Deal with the nasty Anderson fellow. His heart was broken. Cancelled. Leaks started appearing. It was too late. Shut her out of her own case. The Dark Presence is using Cynthia to keep me from talking to Tor.
Where is Angus Remorse now? It is a young girl in love. A rock and roll cliché. The shadows to come alive. A gift. An on-off death wish. She has the record. I can get it out of her. Ну так и где же она? Где же она, эта пластинка? Angus Remorse. Where is it, Cynthia? Drowned beneath dark water. Too many hands. The bathroom frightened her. Cut short. She screamed. An old folks' care home. The Angus Remorse record is in Cynthia's room. In her bathtub. Значит, в комнате Синти ванная находится. Давайте быстренько раскидаем наши зацепки еще раз. A bathtub, a pond, a lake. There's a theme here. Так, ну еще немножко по записочкам. Cynthia took the record and I brought it back. Кому интересно, там ставьте на паузу, читайте. Так, и здесь у нас кое-какая информация по нашей группе Old Gods of Asgard. Я вот так спокойненько пролистываю, вы, пожалуйста, читайте. Тут рассуждение одного вокалиста этой группы. Как бы небольшое интервью с журналистом. То есть зачем вы занимаетесь именно музыкой? А он говорит, как бы, а зачем человек занимается тем, чем он хочет заниматься? Просто потому, что он этого хочет, и все. Ну да, как бы у них через музыку свой посыл идет. И тут внезапная смерть участника одной из групп, ну, одного из группы Old Gods of Asgard. Толстяк Боб погиб при непонятных обстоятельствах. Ну, пишет, что рано судить, как произошедшее повлияет на группу, но мне кажется, очевидно. У них как бы без вокалиста группа, скорее всего, распадется. Ну, по крайней мере, так гласит история. Так, и комната Синти была вроде бы на третьем этаже здесь. У нас теперь есть брелок, который мы можем использовать на закрытые двери. Hello there, Saga Anderson. Hey, Pazina. Name won't make the man worse. Even a Swedish name. I'm Ahti. Ну, привет, Ахти. Мы тебя уже Do видели. Do you know anything about the cult of the tree? Yes, yes. He who reaches for a spruce tree will stumble into a juniper. Bloom was one of them. He has kicked empty. I wouldn't want to be in his shoes. But I like his sauce. Игра слов небольшая. How did you know Blum was part of the cult? Oh, Fox never runs out of tricks. He's a crazy man, and he will show his ways. Blum like to talk. Так, а что это у нас за комната такая? Getting in is forbidden for your own safety. Time is long for those who wait, but in the end stand the thanks.
Sheesh, didn't see you there. Так, еще раз, комната Мэнди Мэй. Здесь ничего интересного не появилось. В этой комнате, мне кажется, мы тоже были. Так, в комнату Гейла бы еще зайти. Ну вот, не дали нам обыскать комнату Синтии. Вырубился генератор. Так, временные загадки. Не забыть, придумать загадку. Бобро пожаловать. Да уж, да уж. Ну да, не сможем. Отключились чипы. No use crying in the dark place. What has been, has gone. But trouble doesn't look like this. You can go to the basement and check the generator. But look out. You can never know in which tree the devil sits. The basement. Thanks. Так, я тут немножко сбегал за оружием. Да, интересно, откуда у нас Ахти все это знает. Но он нам дал хорошую подсказочку. Нам нужно попасть в подвал. Так, что-то свет на них не работает. Неужели я снял уже с них оболочку? Не подходи, не подходи. Тетенька, тетенька, успокойтесь. Блин, они реально как эти викинги. Кидаются топорами. Стой на месте, куда ты там бегаешь? Блин, офигеть он быстрый. Ой, успокойся. Стой на месте. Да, блин. Да я тоже не привыкну, что-то они так быстро бегают. Могли и откиснуть случайным образом. Так, тут у нас записка. Но мы двигаемся в подвал. Будем его сейчас осматривать. Shit. I need to get the power back on. Блин, бабка, конечно, терроризирует еще. Еще как бы так, в пору прям. Молодец, бабулек, на старости-то лет таким заниматься. Запомни, нужно больше предохранителей. Гораздо больше в этом старом хламе. Они постоянно горят. Это у нас была записка от Владимира Блума. Еще одна страница рукописи. Попираем. Попозже посмотрим эти страницы. Окей, значит, как-то с другой стороны сможем открыть. Так, тут нам нужно найти предохранитель. В принципе, можем сохраниться. I can't get through this. Так, да ладно, я думал, что короткий срез получится сделать. Не получилось. И еще одна страница рукописи у нас.
Роуз, запасные предохранители спрятаны, потому что кое-кто, ахте, их постоянно ворует. Кот в прачечной. Виктор Блум. Точнее, не Виктор, а Владимир Блум. Оставил записку для Роуз. Ясно, значит, нам нужно попасть в прачечную. Ну да, нет питания. Блин, не забыть бы сюда зайти, когда мы восстановим питание. Есть у меня такая особенность, что я могу забыть. Дом Зейна, знаменитый режиссер, основал Bright Falls. Так, и тут нам нужен пароль. Да. И где нам его искать? Где-то в прачечной, где-то тут. Cynthia Weaver had always kept her lantern close. Someone in the bathroom with her. In the dark. Dark water pressed itself into her. She screamed. Так, это у нас срез обратно. Мы находимся, собственно, в прачечной. Где-то тут мы должны найти код. От сейфа. В котором лежит предохранитель для генератора. Так, а вот коня и код от сейфа 273. И снова записка от Владимира Блума. Да, 273 код. Так, ну что ж, у нас здесь никакого больше прохода нету и ничего больше интересного тоже нету. Нужно тогда двигаться каким-то образом сейчас обратно, понять бы, как и куда на к этой шкатулочке, ну, к сейфу, ввести код. Ну и где я? Где ты пропал в темноте? Ну так, да, здесь мы были. В общем, нам нужно сюда. Здесь пройти еще раз. Ну, наверное, здесь больше нет ничего интересного. Да, нам нужно проползти еще раз там внизу. Так, он 2, 7 и 3. Забираем предохранитель. Fuse could come in handy. Так, здесь нам нужно поместить его. Вуаля, да будет свет. Power's back on. Так, ну что ж, наверное, можем тогда возвращаться, смотреть комнату Синтии.
Так, ну все, тогда получается, возвращаемся в комнату Синтии. Забегаем обратно в дом престарелых. Нам нужно на третий этаж попасть. Блин, мне не нравятся эти звуки постоянно. Опять ты тут стоишь? Около этой двери? Да я пока туда не пойду, не переживай. Так, сначала в комнату Гейла зайдем. Страница рукопись у нас отлежала в комнате Гейла. Ладно. А самого его тут нет? А, он же пропал, кстати говоря. Адам? Was Cynthia into civil engineering? Очень-очень сомневаюсь, что она этим занималась. The dark presence uses people's memories, their fears to corrupt them. Сегодня пришлось спуститься в подвал, чтобы проверить лампочки. Блуму больше доверять нельзя, он слишком неповоротлив, а мне становится... Да, мне становится. Лампа тоже исчезла, лампа с ангелом. А, он так любил эту лампу. Повсюду мечутся тени, света нет, лампы пропали. Я не могу выбраться из комнаты, кто-то запер дверь. Может, я сама? А может, Том? Хм. Достаточно такая интересная информация. A power station. Everyone needs a hobby, I guess. A lantern. Was Cynthia using it for protection? Did she know about the dark presence? I feel like I'm missing some context here. I'm guessing the woman in this photograph was not Cynthia's favorite. Ну, похоже на то, да. Tor's a romantic, huh? Самая лучшая в мире женщине. Ти. Но это мило, это мило. Так, быстренько на доску зацепок еще раз заглянем. Раскидаем все по своим местам. Cynthia was close to someone named Thomas Zane. Who is he? Tom was back. Tom had enemies. In a fancy hotel. Just his imagination. The nightmare started to creep in. Cynthia Weaver smiled. An old flame. Maybe Tom was taken. Cynthia would deal with the nasty Anderson fellow, Tor, always poking people with his hammer. He had it coming. Так, ну что ж, подбираем пластиночку. Anger's Remorse by Old Gods of Asgard. I need to play it in the jukebox. The dark water pressed itself into her
теперь мы можем эту пластинку воспроизвести. Да, знаю, что я там оставил эту дверь. Ну, потом в нее сходим. Давайте будем двигаться по сюжету. С него ничего не выпало. Ну ладно. Пойдемте заведем пластинку. И откроем себе путь в складку. В очередную складку. В очередной серии. Ну, будет работать или нет? The overlap is at the pond. Fuck. Here we go again. Here we go again. В топливном бункере обнаружено тело местного подростка Норы Хесберг, 15 лет, пропавшей в прошлую субботу. И пропало оно как раз здесь, в этом бункере. Да, жестко-жестко. Так, тут у нас бинтик. Бинтиков у нас достаточно. Но лишними они точно не будут. Это голос маленькой девочки, которая утонула здесь. Это точно не голос Логан. Так, ну походу я тут по кругу только хожу, да? Ну да, так получается. Am I going in circles? I think I'm lost. Да, я тут что-то пару минут побегал, ничего не происходит, значит нужно поменять направление обратно. Тут так можно было бы вечность просто плутать.
Эти звуки мне совершенно не нравятся. Нам пока что недоступен рубильник. Это за этой мадам. Да ладно тебе, успокойся. Так, до сих пор все еще недоступно. Что у нас тут в кейсе? Еще бинтики. А, нужно завести генератор. Подать электричество к рубильнику. Ну теперь-то мы сможем поднять рубильник. The wall just disappeared. The light did that? Ну походу да. Так получается. Это как у Алана Вейка. В его бреднях все то же самое. Так, ну не спеша, двигаемся дальше. Так, ну у меня такое ощущение, будто мы вообще отсюда никогда не выберемся. Cynthia. She's here. Ну неужели нам тут надо будет опять по кругу бегать? Где-то тут прямо ее слышу. A dead end. Опять тупик. Окей, значит нам надо обратно. Где же тут нам нужный проход? Так, здесь теперь стенка открылась. Ладно, здесь такого не было раньше. Так, и что, опять по кругу ходить? Ну вы чё, серьезно? Да ну нет. Ну окей, да, мы прошли по кругу, мы вышли обратно. Туда же. Что-то мне подсказывает, что нам нужно сюда вот вниз пролезть. Обязательно проверить, что у нас здесь есть такое. Может что-то интересное. Здесь, скорее всего, как будет очень много боеприпасов, да? А у меня места нет в инвентаре. Это проблема. Да. Нет у меня места вообще ни на что. Полностью все забито. Так, ну что, мы можем единственное бинтиком перевязаться, чтобы освободить место в инвентаре. На, обидно. Можем стрелу забрать. Да нафиг она нам нужна. У нас их полно. Жаль, аптечку не можем собрать. Вот это, конечно, очень сильно обидно. Аптечки лишними не бывают. Так, ну что ж, тогда по лестнице наверх сюда. Locked. Закрыто. The key has to be nearby. Где-то тут должен быть ключ, но я видел, что там есть болторез. Так, давайте поднимаем рубильник. Открыли проход в соседнюю комнату, значит, тут где-то должен быть ключик. Ну, я так, по крайней мере, надеюсь, что он тут.
И подобрали ключ от мастерской. Все, теперь мы можем вернуть все обратно. Залутать наш болторез, вернуться сюда и здесь тогда уже открыть проход дальше. Судя по всему, так и получается у нас сделать. Ну, такая противная складка достаточно. По сравнению со всеми остальными предыдущими складками. Так, теперь у нас есть болторез, но нам нужно рубильник обратно поднять, чтобы пройти дальше. Ой, очень-очень много лишних действий, я считаю. Там сбегай посмотри, тут сбегай посмотри, загадки порешай. Не. Все это в какой-то момент просто уже надоедает. Блин, кто? Что? Что происходит? И давай поаккуратнее с этой штукой. Знаешь, еще убить можешь. Так, ну здесь давайте еще раз посмотрим, что у нас есть. Так, вот бинтик. Ну, бинтик, да, лишним не будет. Как я уже не раз говорил. Так, это мы вышли обратно. Да, там у нас проход закрыт. Но я думаю, нам туда и не надо. Нам нужно сюда вниз. Еще глубже спуститься в кроличью нору. И что, мы опять где-то по кругу гуляем? Опять мы куда-то выйдем, непонятно куда. Ну да. Показывается нам Alan Wake постоянно. Back again. Gotta go deeper. Ну двигаемся, двигаемся дальше, ну уже сколько можно. Так, тут у нас лежит бинтик еще один. Или нет, что это патроны? Да как их подобрать-то? Ой, как тут нужно встать? Подожди, вот так вот буква F появляется. Все, можем, можем. Накидывают патронов. Да, неплохо у нас по патронам все идет. Ай, да стрелы, зачем мне стрелы-то? Ну что ж, мы куда-то прошли, да, тут справа, слева, наверное, ничего интересного нет. Да, проходы завалены. Мы неужели добрались до центра? Тор! Так, ну мы видели, что он ушел вниз. Тут под водой он должен быть. Ну, конечно же, у нас питания не будет. А вот это и бабка.
water. You took Tor. I'm here to take him back. I need to get the lights on to reach him. She's coming. Так, она у нас по воде передвигается. Амфибия, блин. Underwater. She's trapped me at the bottom. I don't think I'm gonna make it. Shadows. She's under the water. Так, я смотрю, как мы тут можем пройти и куда нам вообще нужно двигаться. Нам, значит, нужно как-то передвигаться по этим островкам. К островку, вот так. Shit. Блин, а тут подход с другой стороны, да? Ой, вот она там из воды прыгала. Какая же она стрёмная. Вот туда нам нужно попасть. Так, тут кейсик. Снова у нас фаер. Ну, фаера у нас полно. Нет у нас на них места. Может быть, зажечь, пойти так? Может, она не нападет тогда? Ладно, нам нужно выбираться из воды. Фаер не работает. Значит, будем передвигаться к островку. От островка к островку. Потихоньку. Ну, я слышу уже генератор. Так, можем сходить направо. Можем сходить налево. Давайте начнем с правой стороны тогда. Да я знаю. Я в курсе. Не получается пока у нее нас хватить, это хорошо. Так, а что тут? Ладно, там что-то лежит, но мы подобрать не можем. Там, скорее всего, бинт какой-то лежал. Так, обратно на платформу. Тут у нас перегорождено. Что-то я даже не вижу, тут воды-то нету особо. Где она там плавает? Какая-то прям мистика ебисика. Так, теперь успеем пробежать туда прям вперед. На следующую платформу. Да-да-да-да-да. Отлично, успели. Она уже хотела нас схватить. Так, тут прям фаер лежит не в кейсе. Ну, до самого конца бежим. Хорошо. Геник у нас закрыт все еще. Я даже не знаю, что нам тут надо такого сделать. Блин, бежит. Бежим. Чуть не попались сейчас. Так, ну тут нужно такой длинный отрезок пробежать и повернуть направо. Опять бинты. Да я фул хп, в принципе, чего у меня эти бинты? У меня их дофигища. Так, успеть. Она прям за нами бежит. Успею, нет? Ай-яй-яй, чуть-чуть не успею. Ну, хорошо, что мы можем отбиться. Это хотя бы не ваншот. Так, теперь вот на эту платформу, да? Мы обошли какой-то круг. Так, это обратно. Но мы не включили электричество, самое главное. О, проход к генератору освободился. Так, значит, надо к нему вот сейчас быстренько пробежать. Все заводим. Да я иду, я тут сейчас скоро буду.
I'm not leaving you here, Tor. Hold on! Так, ну нам осталось вернуться до панели до этой, включить свет. Это у нас получится без проблем. И одолеть Синтию. Теперь у нас настало время. Значит, подлечиваемся. I'm sorry, I fucked everything up. You can apologize to him yourself. I'm getting you the hell out of here. Ну пойдем, пойдем, его вытащим. Так, а вот и Синтия наша. Кастует. Не успел немножечко фонариком поработать. Не-не, фонарик тут, конечно, слабовато срабатывает. Можно попробовать просто увернуться от этого всего. Всему было несложно, даже я бы сказал быстро. You again? The FBI? Saga Anderson. I'm closer now. I can feel it. You helped me get closer to escaping. Wake? Where are you? Is this coming from the dark place when you were still trapped? I have the clicker. We can finish this. Without the clicker. Now, seriously, you can help. We must find it. I already have it. I can get it to you. But I have to understand. Did you write Logan into the story? Last in danger. I need to get back. I'm writing a story. It's the only way. Then change the story. If this is the past, if this is you still in the dark place, then you can do that, right? You cannot write her in. She's my daughter, goddammit! Logan is in the story. I can get him to change it. I have the clicker. I'll make him change it now. He had no right to do this to Logan. To my family. Не то, правда. Не мог так поступать. Тор! Fucking hell. Are you okay? It took you sweet time to come save your grandpa, huh? Nice attitude. A family trait? You're right. Sorry. Thanks for helping out an old bastard like me. That's my job. Now, I've got some questions for you. Of course you do, sweetie pie. And I got answers. Ну, наконец-то будут хоть какие-то ответы на наши вопросы. Мы прошли очередную главу. С чем я вас поздравляю.
my face forever, seeking to be whole, driven by passion. We need to talk. Damn right. Lots for me to explain. But not here. The Knight's got ears. We can have our talk in your head. You have a room there, right? How do you know about that? I'm your grandfather. What don't I know? Интересно, интересно. Давайте побеседуем с ним. Через обитель разума. You said you were my grandfather. If that's true, why wasn't I told about you? You were part of our fucked up family way before this horror story. I was a shitty fucking dad to Freya. Your mom didn't deserve that. Not one bit. Things were said and done. Not a day goes by I haven't regretted it. But that fucking father of yours didn't make things any easier. I know Freya is gone. So I need to apologize to you. I am sorry, Saga. I can see he's sorry. Mom said she didn't want anything to do with my grandfather. And that my father died before I could remember. It all matches. Tor and Odin are part of my family. You said you were a shitty father to my mom. Is that why she left? Freya never looked back. My girl was strong. Freya always thought our powers had a dangerous side. Odin and me did fuck with things that should not have been fucked with. Your mom had common sense. She raised you right. Kept you safe. I'm not surprised she didn't tell you about the Anderson power. She was always protecting me. Whenever I told my mom about my mind place, she called it make-believe. I wish she'd been more honest with me. At least towards the end. You know about my mind place? How is that possible? We all have the power. Find the truth. Damn right I do. Odin already told you you're a seer. You can gaze into their heads, see the truth. See past the lies. Past this bullshit horror story. Us Andersons aren't bound by it. You can fight it. Don't be the story. Make the story. It's true. I am a seer. I have a power. My mind place is more than I thought it was. This isn't my intuition. I'm seeing their thoughts. Is this why I know the truth about Logan? While everyone else forgot? Mom wouldn't talk about my father. You knew him? Some doors are better left closed. Your dad was a complicated bastard. Always thinking too many steps ahead. That's not how we work. There was trouble, and then he was gone. I didn't handle it well. Freya didn't want anything to do with me after that. I can't blame her. I never knew my dad or my mom's family. So many broken relationships in my past. I won't lose mine. With Logan. With David. I won't stop until they're safe. I have the clicker. Can I use it to save my daughter? An amp? Get your guitar roaring and your drums crashing. Blow reality's eardrums. Just the light switch isn't enough.
It's Tom's story we're dealing with, so he's gotta be the one to rewrite it. After that's done, he can flick that switch to bring the whole thing home, baby. I can't use the clicker without Wake. Tom. Meaning Wake. He needs to rewrite the story first. I can't stop the horror story without him. Так, ну что ж, мы поговорили с нашим дедушкой Тором, узнали очень много новой полезной информации. То есть нам нужно вернуться к Уэйку, но он сейчас под стражей у Федерального бюро контроля. Нам нужно каким-то образом через него переписать всю эту историю, и значит, в следующей серии... Уэйк wrote Logan into the story. He had no right to use her like this. There is still time to make him fix it. I won't give him a choice. Да, то есть мы будем стараться переписывать эту историю через Алана Уэйка в следующей серии. Сейчас быстренько все раскидаем и будем потихоньку заканчивать. Тор is here, in the overlap. Gotta find him and get the fuck out. Да, это все у нас уже было. The way Tor behaved? I'm surprised my mom hung around for as long as she did. But he is genuinely sorry. Но это самое главное, что он понимает свою ошибку и извинился. Кается в этом. Я думаю, что можно его простить. Ну да, да, Уэйк пишет историю, и он должен ее переписать по-нормальному. Wake needs to be the one to rewrite the ending. And I'll need to keep an eye on him. Overlaps require pieces of art to enter. Is that because of the dark place's focus on art? Может быть. Может быть. Все эти ответы, наверное, мы получим в прохождении за Алана Уэйка. Оно будет в следующей серии, а тут у нас немножко по страницам рукописи. Ставьте на паузу, читайте, я вот быстренько их пролистаю, посмотрю. Ну, длинная-длинная серия у нас получилась. Скажу вам честно, я даже немножко устал все это проходить, записывать. Так, и давайте оружие прокачаем напоследок. Saga fired the rifle. Hit the Taken again. Pulled back the bolt to reload. She fired again. Another hit. Faster. Again. Yet faster. Again. A strange, lethal feedback loop forming. Speeding up. Thanks for telling me this, Tor. I need to go find Wake. To stop this. The old gods of Asgard will be ready to help. Me and my bro will bring the rock when you need it. Remember. Your daughter is alive. Just kept from you by this bullshit horror story. I needed to hear that. Thanks, Grandpa. Don't worry about me, kiddo. I'll drag my sorry ass over to Odin. A few shots of the Anderson's finest,
will fix us both up. See you soon, Saga. See you soon, Thor. The FBC is holding wake at the sheriff's station. I need to make Agent Estevez understand. They have wake, and I have the clicker. We have to work together to stop this. Да, должны работать вместе. Get the clicker to wake and make him fix his attempt to play God. That's the plan. But the FBC have him. Как пробраться в ФБК, мы будем, наверное, думать через одну серию. А в следующей серии будем играть за Алана Уэйка. Я благодарю вас всех за просмотр. Всем спасибо. Всем пока и до новых встреч в новой серии.